Успешно развивать оленеводство можно только при наличии пастбищ. Они – залог того, что рогатые будут сыты. Но именно земельный вопрос сегодня стоит особенно остро. Не то чтобы территории не хватает, но по новому лесному кодексу выставить на аукцион участки под выпас возможно только после установки их на государственный кадастровый учет. А на выполнение этих работ нужен не 1 миллион рублей. Да, лесные пастбища не поставлены на кадастровый учет. Из-за этого сейчас, на настоящий момент, они арендовать не могут. Это нужно было сделать раньше, но раньше другие были препоны и со стороны комитета лесов, и с комитетом лесов нефтяники очень сильно работали, которые тихонечко пролоббировали свои интересы. С такой проблемой столкнулось и хозяйство «Северное». У усинского предприятия самое большое поголовье оленей в Коми – 20 тысяч. Пасут их и на территории Коми, и в НАО. На договор аренды. На 25 лет у аграриев есть только на 500 гектаров в Ненецком округе. А вот на Усть-Усинский участок документы оформить не успели. К тому же эти земли сегодня приходится делить с общинами малых народов, такими как Табертя или Ямбато. Они пришли из-за Урала совсем недавно и ходят где хотят и как хотят. Они претендуют на все остальные. Вот они как бы считаются, и вот даже между собой НАО разговоры идут, что это свободные земли, надо их забрать. Для НАО. Это такой вообще серьезный вопрос. Войной может кончиться, ничего хорошего это не приведет, конечно. Я так считаю, что это между регионами как бы должен вопрос как-то согласовать и решиться, потому что вот эта дискриминация, что коми, оленеводы не относятся к малым народностям, а Ямало, Ненецкие, они относятся к малым народам, они имеют преимущественное право. И вот если выставляется на торги, они вообще могут без торгов получать земли. Получается, по сути, что некоторые оленеводческие хозяйства Коми свои стада пасут на пастбищах нелегально. Правда, их за это не штрафуют, но и хозяевами пастухи себя тоже не чувствуют. А потому по их землям свободно ездят чужаки, вытаптывая ценный ягель. К слову, по республиканскому закону разрешение на проезд техники по тундре в летний период должно выдавать правительство. Но за 7 лет порядок выдачи этого документа так и не был разработан. Вот сейчас мы готовим, в соответствии с нашим законом, готовим распоряжение по выдаче специальных разрешений для проезда по тундре. Почему? Этот вопрос еще вставал с 2011 года по той причине, что, в общем-то, по тундре много ездило и охотников, и рыбаков. Они ездили туда, портили, производили порчу этих оленьих пастбищ. А вы знаете, что восстановление, наверное, этих пастбищ происходит в течение 20-25 лет, а тем самым, в общем-то, это наносится ущерб, и, скажем, развитию оленеводства. Этот вопрос особенно актуален сегодня, когда на федеральном уровне заговорили о развитии арктической зоны, о новых промышленных возможностях севера. Возле Воркуты, например, уже собираются строить новый газопровод. Конечно, никто не против промышленного развития территории, но при этом, отметили участники заседания, не надо забывать и об интересах коренного населения, тем более, когда речь идет о традиционном занятии жителей тундры. Елена Кононова, Иван Богомолов, телеканал Юрган.